Иловайск Хрящеватая, роскошная Помнят и уважают Вот Миша Лэм стоит здесь Он прекрасно помнит, как противотанковые мины На грунт ставили, когда танки пошли российские И кстати, один танк был подорван Той миной, которую установил Старший прапорщик Михайлюк, Он же Лэм Поэтому Я всегда говорю, что я горжусь Тем, что в трудную минуту мне выпала честь Командовать такими людьми Идти с вами в бой, быть под пулями, под обстрелами. К сожалению, 13 человек у нас погибло. Уже около 200 раненых разной степени тяжести. Но в любом случае они остановились. Но дальше будем посмотреть, как мы это сделаем. Ну и хочу выполнить приятную миссию, вручить от нас от всех э, подяки всем, кто участвовал не только в будильничестве дома, но с большим удовольствием хочу вручить эту подяку человеку, который организовал вот эту красоту вокруг дома. Это Лепко Сергей Иванович. Мне тоже сегодня было очень приятно было с ним познакомиться. Оксанюк Валентина Миколаевна. наши проектанты. Ну, про этого человека я могу говорить часами. восьмом полку его знает очень хорошо. Я хочу заметить, он очень скромный по своей сути. Но за год, за немножко чуть больше года, в сентябре прошлого мы с ним познакомились. Я горжусь тем, что у меня есть такой друг и товарищ. Восьмой пол прекрасно знает, что Олег Сабуцкий, сколько он сделал для нас. Ну и хочу для тех, кто не знает, сказать, что Олег Михайлович приезжает в зону АТО, не просто привозит какие-то материальные средства, сходит в составе группы на задачи. Гражданский человек, патриот Украины, десантник, не бывший, бывших негров не бывает. Поэтому я с большой честью для себя хочу Поздравить его и вручить ему эту поддержку.